Задумался, как быстро и легко убрать дом? Смотри, это обновленный Dreamy D9 Max по вкусной цене. 6000 паскаль мощности всасывания, и грязь просто исчезает. Он получил новые технологии навигации и сам определяет путь уборки и объезжает все преграды. После завершения уборки он сам вернется на зарядку. И никакой пыли в воздухе, благодаря фильтрации HEPA воздух в доме остался чистым. А управлять уборкой с телефона просто, даже если ты не дома. Dreamy D9 Max еще более выгоден в Технодом. Специальное предложение за 139 990 тенге. Ты получишь гарантированный подарок. Умную колонку Яндекс Станция Lite.